Давайте я расскажу, где в Питере делают зеркала по вашим точным размерам и с любыми выпилами. И не по цене крыла самолета. Если ты тоже сейчас в ремонте и смотришь ценники на зеркала за 50-60 тысяч по размерам, то этот рилс тебе в помощь. Я тут как раз делаю ремонт за 300 тысяч и искала решение без переплат. Вот такие зеркала. С распилом и установкой вышли мне 8 тысяч рублей. Мастер, кстати, с Авито, и сделал ровно то, что мне было нужно. Контактами пишите в директ и отправляйте тому, у кого ремонт еще впереди.